Как скинуть до 3,5 килограммов за 7 дней, используя продукты, которые уже есть у вас в холодильнике? Это абсолютно реально, если составить жиросжигающую порцию. В нее входят белки, жиры, углеводы и овощи. Причем рецепты простые и вкусные. Вам не нужно готовить для себя отдельно, а продукты можно купить в любом магазине у дома. И чтобы вы убедились в этом, я приглашаю вас на неделю сытой стройности. Вы увидите, что можно без диет и ограничений скидывать лишние килограммы и почувствовать легкость уже через 24 часа.